Расклад стучит, кричит, на порог вступает, дверь открывает. Что было, что будет, чем дело кончится. Смотрим. Стучит себе. Любовь, предложение любви. Грючит себя. Грючит себя. Несбыточные планы. На порог вступает. Хаос какой-то. Стучит, грючит, на порог вступает. Двери открывает. Ого. Придется разобраться с каким-то злом, понимаешь? Вот таким вот непредсказуемым даже. Поэтому будь внимательна, да. Стучит, грючит, на порог вступает, дверь открывает. Что было? Дальняя дорога была, поездка была какая-то. Ну, может быть, ты не сильно удовлетворена была этой поездкой, но она была. Что будет, милая моя? Будет, да, любовь. Через все вот это у тебя любовь идет, понимаешь? То есть не можешь ты забыть, не можешь выкинуть из головы, понимаешь? Стучит, кричит, на порог вступает, дверь открывает. Что было, что будет? Чем дело кончится? Выйдешь ты замуж за того, кто тебе предлагает эту как бы связь. Но по чести свои чувства, по чести.